Леша, лирик физик или физик лирик, да, Леш? Да. А что будем играть на этот раз? Не знаю. Ну, выбирай сам, что бы ты хотел. Новенькое что-то надо. А ну, давай. А что новенькое? Восьмимартовское, да? Ну, без тебя, Стас Михайлов. Давайте. Это было без тебя, да? Дим, что теперь будет? А вдруг он научится импровизировать? Не кури в кадре. Сволочь старая. Нет, я такого не говорил. Я сама в ресторане. Да. Такого... На фоне такого внука в ресторане тетка на... стоит. Нормально. Очень часто бывает звон в ушах. Но чтобы не было звона в ушах, я вам сыграю малиновый звон. О! Все подряд, а мы выберем, что нам понравится. Потом, да? Так мало. Больше? Конечно. We'll be right back.
Что первое будет у нас? Первое — марш прощания славянки. О, хорошо, поехали. Димка, что? Без напряга. Вот думаю, что то, что ты вот считаешь, что надо сыграть. Не задумываясь о том, какую вещь играть. Вот захотелось эту, играй эту. Следующая композиция времен Великой Отечественной войны. «Темная ночь». О, Дима играет. Thank you.
Спасибо, Дима. Итак, друзья, вы просили Лёшу. Вот вам студент из Бреста. Ага, фальшивец. Так и покажем. А, уже забыл. Уже забыл. Старый, потому как первый курс заканчивается. Перед выходом металл. Уже дед. Все. Не помнишь. Закрываем это, да? Следующий. Давай, Мунка. Мурку научились играть, значит, ну, музыканты настоящие. А то что это за музыкант Муртку играть не умеет, правда? Ну, да. Все, ставим мальчишкам лайки. Поехали дальше. Что, все, концерт закончился? Да. Все уже, ну видите как, звезды. Ветер с моря дул, да? Нагонял волну. Поехали. Следующая композиция у нас. Следующая композиция льется в тесной печурке огонь. Давайте. Thank you.
чувство. Любите и будьте любимы. Правильно делаем. Теперь мы с тобой играем что? Ромашка белая. Ромашка белая. Все, ребят. Ромашка белая. Спасибо, Лёш, ставим лайки. Улыбнись девушкам, Лёшка. Весна же, март. Что ты играл передо мной, когда я пришел? Что ты играл перед тем, когда я пришел? Я не помню. Давай подмосковные вечера, умеешь? Давай, зимой. Давай, какую? Сыграем. Всеми нами любимую известную Катюшу. Давай. Thank you.